Театральная студия в кинотеатре у дома, школьный творческий коллектив, поступление на актерское отделение Института Ершова. Владимир Бобор с детства знал, что свяжет свою жизнь с искусством. Сейчас ему 20, и он руководитель собственного молодежного театра. Долго был на сцене, вот сейчас постепенно уже отхожу за сцену. Потому что я вижу огромное количество людей, которым я доверяю выражение каких-то мыслей, идей больше, чем себе. Со сцены, пусть лучше говорят они, я все, что надо, скажу за сценой. Театр «Миниатюр Камин» существует уже год. Владимир уверен, его проект вернет молодежь в театральные залы. Формат миниатюры выбран не случайно. Трагичный, веселый и всегда динамичные этюды из повседневной жизни вперемешку с танцами и песнями точно не дадут зрителю заскучать. Оно взято из ленинградского тогда еще театра «Миниатюр» Аркадия Райкина. И вот оттуда, это единственное место, как мне кажется, во всяком случае, других я еще не видел, где не ржут, а улыбаются. Для меня это слоган, для меня это мантра. Люди должны улыбаться, а не ржать. Только потому, что они люди. Дом Высоцкого на Таганке, Поклонная гора, театральный центр Мейерхольда. За год Камин заявил о себе на нескольких крупных площадках Москвы. Чтобы театр имел право на существование, нужно преодолеть немало препятствий, в том числе бюрократических. Не обойтись и без надежной команды. Если все это основано на душевных каких-то порывах и идет этот импульс искренне, то вы, конечно, должны обладать какой-то интуицией, каким-то чутьем, чтобы разглядеть, кого вы можете подпускать к своему детищу, кого нет. Подготовка костюмов и декораций, поиски спонсоров, аренда зала, рекламная кампания, продажа билетов. Каждому спектаклю предшествует огромная организационная работа. Искренние улыбки и овации зала – лучшая поддержка. Здесь нет строгого дресс-кода, а на время спектакля не нужно отключать телефон. В фойе вас угостят кофе, а на сцене встретят трогательными и яркими историями. Философия очень проста. Если зритель в театре чувствует себя уютно, как дома у камина, то ему обязательно захочется сюда вернуться. Чтобы создать свой театр, не обязательно быть профессиональным режиссером или актером. Все, что нужно – свободные вечера после пар, целеустремленность и любовь к искусству. Театр факультета журналистики МГУ «Табула раса» начал свою историю 3 года назад с небольшой постановки по пьесе Эльдара Рязанова. Сегодня на кастинг в студенческую труппу выстраиваются очереди. А я кто? Я не помню. Вась. Название театра символично. Сценической речи, пластике, актерскому мастерству на журфаке не учат, и ребятам приходится много тренироваться, чтобы создавать качественные спектакли. С другой стороны, чистая доска, а именно так переводится с латыни «табула раса», значит свобода от шаблонов и готовность к любым экспериментам. Мы и есть чистый лист, то есть люди рожденные, которые в течение жизни приобретают какие-то знания, качества свои. Также и наш театр, мы не профессионалы, мы все приобретаем из опыта, из жизни. Вместо сцены – кафедра, вместо кулис – двери. Из аудитории очень просто сделать театральное пространство. Достаточно убрать парты. И единственная трудность для актеров – успевать учиться. Чаще всего студенты репетируют допоздна, до закрытия факультета. А утром снова на пары. Актеры «Табула раса» точно знают, что если по-настоящему хочешь чем-то заниматься, ты всегда найдешь для этого время. Театр мне дает, как бы банально это ни звучало, просто кучу позитивных эмоций. Огромное количество. И когда ты устаешь, приходишь в театр, ты понимаешь, что вот эти барьеры, они сбрасываются. И ты чувствуешь себя счастливым. Это каждый спектакль, это как ребенок. То есть вот ты его растишь, отдаешь в люди, проходишь вот все вот эти периоды. Это очень здорово. Каждый раз растить вот так ребенка. Это потрясающее чувство. Все испытания в конечном счете всегда остаются за кулисами. И хотя афиши этих театров не висят в Камергерском переулке, а спектакли пока не номинированы на «Золотую маску», у них есть свой преданный им зритель, а значит, все еще впереди. Дарья Вельчинская, факультет журналистики.